В Узбекистане объявили конкурс на дизайн поезда. Недавно стало известно о закупке новых скоростных поездов Hyundai Rotem. Ожидается, что поезд свяжет Ташкент с Хивой, будет состоять из 7 вагонов, вмещать 350 пассажиров и развивать скорость до 250 км в час. Короче, Узбекистан Темир Yolları запустила конкурс на дизайн поезда. Сообщается, что победитель получит 100 миллионов сумов. Также на поезде будут изображены его инициалы. Адрес странички проведения конкурса оставил у себя в телеграм-канале, ссылка в шапке профиля. Не упустите шанс проявить свой талант и стать частью истории железных дорог Узбекистана, говорится в сообщении. Короче, отправь эту новость своему другу-дизайнеру. Надеюсь, в итоге получится не унылое говно. Еще больше интересных новостей на канале Кулок Ньюс в телеграме. Ссылка в шапке профиля.